Леонид Дербенев. Песня про зайцев. В темно-синем лесу, где трепещут осины, где с дубов колдунов опадает листва, на поляне траву зайцы в полночь косили и при этом напевали странные слова. А нам все равно, а нам все равно. Пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас в самый жуткий час. Мы волшебную косим трын-траву, а дубы колдуны что-то шепчут в тумане, из поганых болох чьи-то тени встают. Косят зайцы траву, трын-траву на поляне, и от страха все быстрее песенку поют. А нам все равно, а нам все равно. Твердо верим мы в древнюю молву, храбрым станет тот, кто три раза в год в самый жуткий час косит трын-траву. А нам все равно, а нам все равно. Станем мы храбрее и отважнее льва, устоим хоть раз в самый жуткий час, все напасти нам станут трын-трава. Вот такие замечательные стихи, которые впоследствии стали знаменитой песней, написал Леонид Дербенев. Прочитано не просто так. Дело в том, что 12 апреля в 1931 году, 89 лет назад он и родился, был такой советский поэт-песенник. Родился он в 1931 году в Москве. Его поэтический дебют состоялся еще в школе, в 7 классе, когда в «Пионерской правде» были напечатаны его стихи. Но профессионально на путь поэта он встал не сразу. Сначала Дербенев получил профессию юриста, закончив в 1952 Московский юридический институт. Первые 4 года он работал юристом в консульстве, затем в других организациях, параллельно писал стихи. С 1959 года он посвятил себя творческой деятельности. Трудно перечислить все известные песни поэта. Это «Лучший город земли», Бабаджаняна, которую на музыку Бабаджаняна, которую исполнил Муслим Магомаев, «Остров невезения», «А нам все равно» из фильма «Бриллиантовая рука», «Все могут короли», «Атлантида», «Робинзон», исполненный звездами российской эстрады Пугачевой, Киркором, Боярским и многими другими. В его творчестве ярко выражена лирическая направленность. Леонид Петрович написал более 2000 стихотворений, которые стали основой для сотен песен. В течение всей творческой жизни поэта вышло около 40 пластинок с записями его песен. Дербенева связывали тесные дружеские отношения со многими известными деятелями российской культуры. Он активно участвовал в жизни российской эстрады, часто работал в жюри песенных конкурсов, поэт сотрудничал с композиторами Александром Флерковским, Арно Бабаджаняном, Александром Зацепиным, Максимом Дунаевским, Вячеславом Добрыниным и многими другими. Песни Дербенева – визитная карточка многих замечательных фильмов. Аида Ведищева, Нина Бродская, Олег Анофриев, Валерий Золотухин пели за Наталью Варлей, Светлану Светличную, Олега Дали, Леонида Куравлева, а Андрей Миронов, Юрий Никулин и Вячеслав Невинный пели сами. Вот в любом случае песни Дербенева служили надежным залогом успеха. Он знал особый секрет шлягера, а это дано далеко не всем. Дожил Леонид Петрович Дербенев до 22 июня 1995 года в Москве. Ну а пока на площади звезд у концертного зала «Россия» в 2002 году был открыт памятный знак с именем Леонида Дербенева. Вот такое у нас на сегодня событие, как день рождения советского поэта-песенника Леонида Петровича Дербенева. На этом, пожалуй, все. Спасибо за внимание. До свидания.